Це вже дуже гарно» З давніх часів тут було джерело, яке використовувалось місцевими жителями та харківські мешканці теж сюди приїздили для того, щоб брати воду. Але воно було в останні часи занедбане, забуте, тому... Рік тому до нас звернулися до об'єднання самопоміч звернулися місцеві жителі, жителі Харкова для того, щоб облаштувати тут і відновити це джерело. І з ініціативи та підтримки самопомічі тут було зроблено багато робіт, і гідрогеологічних робіт, і будівництва було багато. І на це водохреща відкрили це джерело. І місцеві жителі можуть зараз скористатися нагодою, щоб попити нормальної джерельної водички. Загади нині повсякчасний. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, царі небесні, пишіть тобі відати. Памі, Господі, памі, Господі, памі, Господі, памілуй, придіть, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя Бога нашого. Будь в осіб на престолі над годами великими, як цар буде над ними повіки, Господь дасть силу народові. Пословить людей своїх, Господу. Поміло. Великий ти, Господи, дивні діва твої, немає жодного відповідного слова, що заслуга співати, що десант твої. Всі України, творити, всіх віскато правосах не про свій, розповсюди сіди, якось, висих, людей твої. Віордані, христи святий, Господи! Віордані, христи святий, Господи, і троїш явилося поклоніння, покланіння. Оці. И голос про тебе. Тупи. Воргани, крестик, сяду, <звечес> С праздником священия Господнего и Богоявления. Почему Богоявление? Потому что в этот день Господь, Великая Троица, явила себя миру через... Сына Господа Иисуса Христа, Дух Святый не зашел в виде голубя на него и отвезешь с небеса Бог Отец сказал, это есть Сын мой любленный, в нем мое благоволение. Вот почему мы говорим, что это праздник Бога явления. Что же касается до купания купели, очень хорошая древняя наша традиция, можно сказать, потому что в древнем мире люди шли действительно 19 числа вот в праздник на Иордан. Вот, именно на сам Иордан тоже там освещали воду. Вот. А наша традиция больше уже окунаться в купель. Когда мы заныриваемся в купель уже во взрослом возрасте, да, это нам напоминание, как нас младенцами окунали в купель три раза. Для чего? Мы, рожда... мы умираем для греховного мира и рождаемся уже для того, чтобы жить со Христом с ангелом синхронительно на Хорошего вам дня. Потребляйте воду, можно окропить дома, можно вот этой вот сегодня вода, вода у нас освещенная, правильно говорить, не святая, а освещенная. Относимся к ней как к святыне. Вот, можно оставить, храниться будет долго. Я служу в воинской части. Вот, работаю с солдатами. Значит, наши солдаты недавно вот с вернулись, слава богу, перед уже перед праздником Рождества Христового начали возвращаться, были в АТО, в Славянске, то есть на блокпостах. Вот. Я капиван в этой воинской части. Не имея, конечно же, никакого греха, Господь наш принял это крещение от человека. И этим самым не вода, не он от воды осветился, а осветились воды, в которые он вошел. На річці на Ордані Божа матери прала щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір над камені вибивала, на халині розвішала щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, на весь вечір. Де Останні сім років кожен рік купаюсь на хрещення. Водичка, як завжди, хрещенська, така освіжаюча, ну, як наново народився. Всім раджу, обов'язково. А тут от водичка ще настояна на дубах. Вона така специфічна, дуже, дуже м'яка. вечер, добрый вечер, добрым людям нас добрый. Хороший контраст. Хороший. Первый раз нормально. Я в первый раз. Спочинок. Так получилось, что в Малой Дамиловке, на улице Восточной, у меня бабушка жила. Вот, я здесь проводил все свое детство сюда, с ребятами, велосипедами мы приезжали, пили эту воду. Вот, и когда-то все думали, что, наверное, когда-то здесь что-то будет более так уже цивильненько, более удобно для людей. Вот, в общем-то, досталось, это время пришло, и так выпало. Божья была воля, чтобы еще я этот источник освещал во славу Божию. А людям на добро, во оставление болезней, в исцелении. Источник здесь пользуется им очень давно. Считается, что вода здесь очень, очень целебная, поэтому и, даже из Алексеевки, из города сюда приходят постоянно за водой, хотя это, это не так далеко. В этом году здесь с помощью объединения самопомощи организовано такое культурное место пребывания. Здесь сделаны сходы красивые, высажены зеленые насаждения, построено купель, в которой сейчас вот открыли эту купель, осветили и все, как говорится, приняли крещение Господне.